на территории есть какая-то власть публичная? Самые коммуны, да? Квартиры, там, будильники, промысловые предприятия, юридические да. услуги, да. коммунальные да. возможности. Да. Они приносят да. доход какой-то каким причинам это доход? остается да. на территории. Да. Только на территории. Да. Да. Распределяется да. доход или да. нет? Да. Да. Только на территории остается да. доход. Да. Да. Но этих фондов недостаточно. Да. Да. Допустим, коммуна должна построить школу. не могут ввести новый налог на строительство школы. Или взять фонды, о которых вы на и направить их на строительство школы. Иногда нужно менять баланс, чтобы эти фонды использовать на и, к сожалению, вот это смещение, перемещение, вот это управление у нас плохое. Скажите, пожалуйста, у вас прозвучала фраза ⁇ возможность влияния на процесс гражданина ⁇ Главный принцип. То есть механизм меня как гражданина громажи влияет на uh, процесс. Sure. Как? Во-первых, первый шаг это участие в выборах. Per esempio, in Italia altri mia città sono svolte dei referendum. C'era un'area verde che il comune voleva far diventare edificabile. Era un'operazione naturalmente edilizia pesante, no, una speculazione. Nonostante alcuni consiglieri comunali avessero detto di no. Собрали подписи и был проведен референдум. Говорите о децентрализации именно налоговых поступлений. Я так понимаю, что сама децентрализация власти в Италии уже существует. Шелфины, в принципе, держи, держи. Да. Конечно, децентрализация власти уже сделана, потому что мэр э, в коммуне уже держи. имеет власть. Теперь речь идет о том, чтобы эти органы, которые имеют власть на местах, чтобы они, кроме этой власти, еще получили и средства. Скажите, а э, в Италия подписала Европейскую хартию местного самоуправления? Конечно. Конечно. У меня такой вопрос интересует. Вот, конкретно по, именно по структуре власти или организации власти в коммунах или но, на территории этих коммун. Меня интересуют такие вещи. Кто назначает прокуратуру, ну прокурора, кто избирает, каким образом организуются суды. Каким образом э, организуется работа правоохранительных органов, имеется в виду милиция, там, э, следственные органы, аннуляющие что власти. Ни синдаги, ни и ни один судья не назначается местными органами. Магистратура <служда> автономна, и существует конкурс на uh, то, чтобы занять место судьи. Это solo... на del И это все под контроль на министру юстиции. Ma a sua volta c'è un, che... <coughs> un organo che si chiama il Consiglio Superiore della Magistratura. che Consiglio superiore della magistratura. che è quello formato da giudici e, e da due 6 su... e... Uno è il presidente della Repubblica, che è anche presidente del Consiglio superiore della magistratura. A, То есть, это на максимально высоком уровне. Это касается и милиции, и прокуратуры, это, так, и ну, милиция, полиция, милиция, да, милиция, да. Совершенно верно. Местные, к, вот эти органы к местным органам самоуправления никакого отношения не имеют? И являются автономными? Нет. Никогда, а к, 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 к счастью, нет. А скажите такой еще вопрос, являются ли эти органы, вот имеются в виду суды там, прокуратуры и милиции отдельными юридическими лицами? Да, это отдельные структура является отдельным юридическим лицом. И зависит, и подчиняется министерству. Allora, direttamente all'inizio, certo, certo. Da. polizia, noi abbiamo per esempio, siamo un paese che purtroppo ha molti colpi di polizia, perché abbiamo... La Sicilia è un un'altra di legno Voi sapete, carabinieri, polizia, polizia guardia di finanza, Polizia di finanza, finanzio, polizia giudiziaria, quella che va contro e... delle carceri. E polizia forestale eh, polizia. e qui abbiamo la polizia abbiamo e... la polizia eh, urbana polizia. che questa dipende il, il, il comandante viene nominato dal sindaco ma non vengono nominati vengono assunti con concorso eh, po mm. quindi una cosa una cosa per capire, nel meccanismo dello Stato che si decentralizza, no? noi oggi abbiamo, abbiamo ancora per un po', abbiamo il prefetto, il prefetto è il prefetto, a quale è lo Stato e c'è il prefetto, nel senso che il rappresentante dello Stato, no, comuni, nella provincia. Il prefetto. per esempio Il prefetto. Il per esempio Il controllo degli atti del comune. comune per dire come prefetto. prima se Il comune fa un Il che va contro la legge Il prefetto. Il prefetto. non prefetto. Il prefetto. Il Il А разделение такое: области, затем провинции и коммуны. Если коммуна принимает несправедливое решение, которое нельзя принять, префект в главарит области должен. Кто назначает? Как он может судить? Да. Кто А кто его назначает префекта? А ки дечите префекту? Номинато dalla ministerio del da ministero. Министерство внутренних дел глава администрации какой? а под администрации. министр министр у них министерство внутренних дел это министр Ну, это не только другие функции чем у нас министр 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 внутренних дел он координирует полицию на разных уровнях

юридического суда публичного права власти? Чи є комуна юридического публичного права власти. И Конечно, да. Скажите, пожалуйста, каким чином увлековывается публичная власть в коммуне?

демонстрирует баланс. Есть счет... Если счет капитала... Если счет капитала... Если счет капитала... Если счет капитала... Если Если Із Использовать недвижимость, щоб заложити недвижимость і получити. Скажіть, будь ласка, mm -hmm. яким чином в Італії здійснює безпосередньо управління своєю власті? Але як громада, сама комуна, безпосередньо, чи через загальні збори, чи через референдуми вирішає? это та не управления управление своими это общее решение администрации коммуны мэра а за гони сборы как разначи не на приговор сборы то есть сборы вообще собрания. вообще собрание а чисто мун чисто мун чисто мун чисто мун чисто мун да он сказал, что консилиум коммунальный это

sindaco non va bene si comporta male non dico che non riscuote più la fiducia della gente i consiglieri comunali possono mettere in minoranza votare in ordine del giorno chiedendo che vi venga a che si dimetta i consiglieri comunali sono la gente che parte il consiglio comunale Совет. Получается, члены местного совета могут проголосовать за то, чтобы его отстранили. А коммуна, гражданные, проживающие в, Соколосе. в Соколосе. Нет, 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 граждане нет, нет, граждане нет, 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 за нет, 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 что Италия, так само, як Що територіальна громада, тобто комунальна безпосередньо через загальні збори, як публічний власник може вирішувати питання на території, а ви говорити не може. No, dal, punto vista, dal punto di vista istituzionale è un organo eletismo, quindi c'è il cittadino che elegge un consigliere comunale. Perché? Il consiglio locale può prendere tali decisioni. Una cosa interessante, per esempio, fosse in Italia, così l'agente az... gente andrebbe al procuratore, le di Pesaro, dire dicendo che nonostante e... la... No, e allora e il procuratore, tramite il prefetto, il il prefetto, il

Там прописано все. Предприятия, работники. Да. Да. Это как наша конституция внутри коммуны. Реестры собственника и реестры собственности. Громада. То есть не громада, а коммуна

Tutti gli amministratori devono avere i redditi ufficiali pubblici. Intanto gli amministratori. Ma lui non parla di me non ho capito. C'è il meccanismo, tu puoi andare all'ufficio. Se io voglio sapere di chi è quel palazzo da, io хочу, Vado all'ufficio all del catastrofe che è un ufficio pubblico. Io un office. lì e Non è segreto. Это обычный гражданин можна? Уні читаліну. Скажіть, лукова... будь да. ласка, комуна має баланс? От як кожен громадянин член вашої комуни може побачити той баланс? І читати мовити поступила обязательно вас де а де? Де? до ви чи не можна побачити центральні комуни центральний офіс комунизацію, може інтернет програм. Сейчас кстати да інтернет. Друге питання. Скажіть, будь ласка, ваші комуни, вони мають членів ви Членів території комуни, які проживають на цій території, кондієс істина війська, де кому яким документом ви інтересуєте цю цю документом? Так, є такий список, ви питали, яким документом це ну, де є власників є власники. Так, як він називається? Як ви документи? Подождите, минус назад говорили список жителей. Значить, подивіться, в нас в Україні всі громадяни від народження є власниками національного багатства. Тобто на території, наприклад, в нашій територіальній громаді, починаючи від діточок від народження, всі є членами територіальної громади і власниками національного багатства. Чи є в них такий реєстр, починаючи від дітей від народження і закінчуючи в собі існування? Да, в ЗАГСе прописывается, что люди, человек прописан в этой коммуне. Но он имеет в своей коммуне перед другими прежде. А может ли из соседней коммуны прийти и записать? И попросить что-то. По

будут проверять соответствующие органы, что он действительно проживает территории и... он получит, да, на территории коммуны. Через неделю он получил, я же вам знаю, это еще не так. Мы на коммуна или юридическая особа? Ла коммуна и он на персонаже юридической. Она на мая баланс. А если вы делаете? Будь такая юридическая особа, она на мая склад баллов. Мая склад баллов. А на слуга ліста, ідеї е, на ліста, і про п'єтарі. Ось тут яким чином я можу побачити всіх своїх співвласників, наприклад, в комуні в Італії, що я ставлю на території нашого. Чим це відрізняється від пропіски? Ти відрізняється, що дітки, наприклад, вони не прописуються, вони в паспортах, а але вони є членами команди. Діти теж реєструються зразу з рожденьми. Я маю на увазі, чи я можу побачити весь склад, власне, по призначенням падрелі, інтриці, і тут і далі ДНР. Так, можна список довесть і повідомлення. Таксі.

а каким образом используется коммунальная собственность? Она а что передается только в аренду. Допустим, сама громада, коммуна, не может сделать коммунальное предприятие на своей собственности, организовать вернее. И технологии идут частично в коммуну, частично... То есть они платятся так же, как и в обычном доме? ...одинаково платятся. Допустим, коммуна выезжает в театр. Оплачиваются билеты в театр. В билете уже заложена квота, которая отходит в государственный Оставшаяся идет на баланс. То есть даже если это предприятие находится в собственности коммуны, то оно точно так же оплачивается. Правильно? Разумеется. И видите, там, и вообще у нас... Уважаемые иммунитета нет. Есть предложение согласно регламенту, согласно, расписанию сами